дети читают стихи. Маргун Максим, 9 лет. Почему, дедуля, у тебя слеза? Почему, дедуля, прячешь ты глаза? Кто тебя обидел? Можешь же сказать? За тебя я буду драться, воевать. Внучек ты мой милый, нет, не плачу я. Просто вспоминаю о былых боях. Был, когда я молод, родину любил и врагов проклятых под Москвою бил. Там друзей военных много полегло. Вспоминать об этом сердцу тяжело. И праздник в мае встретили не все. Там лежать остались в утренней росе. Так живи, мой внучек, и войны не знай. Каждый год с победы пусть приходит май. Улыбайся солнцу, весело играй. Но что с нами было, ты не забывай.